Эй, ребенок. Ну, бери. Так, загнул, Уши болят, это держит. тебя не будем брать. Кать, давай к тебе. Давай к тебе. Олег, Сеня, тут места мало, там места больше. Что ты пробуешь? Не видно, на наоборот, не будет. Там нет. Конечно, сейчас будет. Все, Арин кончилось. Один подальше, вот если купить. Вот, ты стой, смотри. Видите, это Азербайджан. Сейчас, подожди. Это разогрев. Это курага. Большой семье-то. Сильный канал. Сильный канал. Так, ты еще прыгаешь. Ну вообще. Олег, иди, пожалуйста. Олег, мне придется. Что ты мне делаешь-то? Я сейчас ко мне? Ко мне сиську. Надо было бутыль.
Ой.